gălăgia asta, se aude în toată Rusia. Domnule comandant, puneți-i deștept. Cum să mi-ți expun la fixa ca auzi, o da? Du sprichst mit dem, du so sprichst. Wenn du die Haltung an, wenn du mit einem höheren Offizier sprichst. У меня приказ! Людей не хватает, а тут еще и бомбят постоянно! Сидели, мама. Фашисты не берут. Да тише ты, старшина, тише. Ни награды, ни самогону. Да вот, проходил мимо, решил навестить вас. Желаю вам не попадать ко мне на прием. Чё? Я же его вывел из строя. Он теперь дальше не сможет воевать. Что ты будешь делать? То фашист. Це не люди, це звірі. Ти бачив, що вони роблять там, куди приходять.
Как ти, браток? Живой? Живой. Потерпи. Потерпи, земляк. Сейчас выручу. Командир, он мне как брат родной, я за ним присмотрю. Ара, живой? Живой, брат! Я этих фрицев рвать буду! А знаешь что? А давай вот сейчас друг другу пообещаем, что сегодня мы не умрем. И завтра не умрем. И до тех пор выживать будем, пока с этой войной не покончим, а? Ты сама дочка. Откуда будешь родом? Я из Ленинграда. А, знаю. Красивый город. В первую палату. Стой! Где он? Берегите его. В последнее время он стал счастливым. Держаться до последнего, братки! До последнего! Здесь никто не пройдет! Ах ты черт, как бы нам этот пулеметик погасить? Мужики, тихо-тихо. Все по моей команде. А кто стрелял? Вперед! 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 Пошли! Ничего, найдешь еще! Ой! Сейчас воевать надо! Фрица бить! Там Корсаковцы оборону держат! Надо бы к ним пробраться! Давай, организуй! Господин! Их закрыли плотно! Надо обходить танки там! Танки! Согласен, давай! Организуй фланговый проход! Есть, товарищ! Если уж вас на волков не удержал никто, тогда уж и я вам не приказ. Ты алтаец. А я башкир. Да здесь вся страна. Москва, Оренбург, Уфа, Казань, Йошкар-Ола. Сам я из Самары буду. Самары? Не понял. Ну, нынче Куйбышев. Тривасина, ой, говорят, де сила, де до нас. Русские не сдаются! Ахнир, дюнир, тесен, дары! Уралан!
хоть до Бреста самого, чтобы выгнать гада фашистского. Тогда уж до Берлина. И до Берлина дойдем, дорогой мой Иван Кузьмич. Сибиряки вы даете. Я думал, бесполезная затея. Но теперь командир с тобой. Хоть на край земли. Настоящие сибиряки.